И рождались на Руси герои, чудо-богатыри, Чтобы родину свою от злых врагов беречь. И разъезжали богатыри на могучих конях, И зорко вдаль всматривались, Не видать ли топыта чужих коней, Не видать ли вражеских костров. Сегодня богатырские игры. Что вам нравится? Почему вы пришли сюда? За кого болеете? Мы болеем за Коси. Этот вид спорта, он он мне привлекает, потому что здесь очень сильные мужчины. Самый сильный – это Коси. Я бы за него вышла замуж. Самый классный, самый сильный и самый прикольный. Кого вы поддерживаете сегодня? Мы за баскетбольную команду «Стриб». Какое количество борща может употреблять такой большой и сильный мужчина, богатырь, как Константин Ильин? Конечно, полезно есть богатырям. Наверное, очень много. Ну, кастрюлю, думаю, надо иметь в доме обязательно. В а вот в жизни какие нравятся вам мужчины? Красная в жизни бывает. Да. Скажите, пожалуйста, что привлекает вас здесь сегодня в этих богатырских играх? Победа! Победа! Украине! победили наши победители! Скажите, будь ласка, почему вы не принимаете участие в этих смагания Сегодня у вас есть шанс. Я серйозно! напевно, крім костюма ще трошки більше сили мені треба. Чого ви ще не комплік'якопі, Чого найбаним? ви ще в костюмі? ну для цього у нас є багатирі. Ви що не приймаєте участь? За Зараз... я приймаю участь тільки в організації. Что вас привлекло сюда сегодня на эту площадь? Особенно мужская сила привлекает. Любите мужскую силу? Конечно, когда мужчина может показать, на что он способен. То есть вы бы встречались вот с такими большими мужчинами? Возможно. Я думал, что больше женщин привлекают такие брутальные мужчины, как я. Ну, тоже не просим. У вас был богатырь? Та не було поки що. Ви такий класний, який ви мене заділи. Аналогічно. У вас є дівчина? Це питання чи пропозиція? Це пропозиція. Добре, я згідний. Добре. Але в мене є одне питання. Ви такий великий, сильний. Так. Це ботекс, силикон. Так, звичайно. І синтол. Сім'я. Я так понимаю, богатыри вам не очень нравится. Слишком большие. Вы не любите больших мужчин? Нет. Говорят, у больших мужчин большие возможности. Ну, не знаю, не знаю, не пробовали. Скажите мне, будь ласка, в чем заключается богатырская сила? У руках, У ну, цели. рабочие руки, которые работали на полях. Піднімали, От знаєте, як він дома мамі допомагав, Скільки мішків картоплі перетаскав? Да, да, connect when the coke price rise Gangsters ви bought my shit, вай. they know me I де up around some niggas по not my homies Скажіть, будь ласка, скільки літрів на груди може взяти такий богатир, як ви? Як я? Ой, це, це не мірі ну, ну, льоха Вам воке да, пахнет Так, дуже. богатері? Як ви реагуєте на те, де ваші дівки подобаються богатирі? Тоже подобаються богатирі. Ви не могли б мені показати свій біцепс на камеру нашому оператору? With last week. I sit back, twist the best bird burn wonder when gangsters brought my shit. Can they hear my hunger? When the fifth kick up quit it sound like thunder. In December, I make your block feel like summer. The rap filix out the rhyme.

Звичайно, богатир, це зразок мужності, відваги. І це приклад для от нашої молоді, яка сьогодні тут зібралася, що потрібно займатися собою, своїм тілом, розвиватися. І в здоровому тілі здоровий дух. Всім на мене нас привіт. Знаєте, є така фраза сила є, у мене. Це не для них така фраза. У них витинок на костю. Там і розум, і сила, і все. Сила, разум, міць, уверенность и даже сексуальность ⁇ это все те риси, которыми владеет наш оператор. А какими рисами владеет настоящий, найкращий, найсильніший чоловік України. человек Украины? Я думаю, эти между самыми... Скажите, пожалуйста, а какие у вас размеры? Что хотите кроссовки мне дать? Или у вас? чемпион! Вот такие вот полевички у Константина и Лина. Все богатыри показали всю свою силу, которая у них есть. Сегодня с вами был Сабир. До свидания.